Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Полтаві чоловік опублікував відео з приміщення місцевого ТЦК. За словами мобілізованих, їх тримають там вже декілька днів. Туалет і їжа за розкладом. Йшов на роботу спакували біля дому. Один мент наздогнав, заявив чоловік. Потім він вийшов на зв'язок вже з автобуса. Його та інших чоловіків везли в учбовий центр. За його словами, велка вони пройшли дистанційно через додаток Хелсі. ТЦК просто взяли їхні дані, і стан їх здоров'я лікарі не перевіряли. Сейчас вот с пацанами пообщался. Сейчас вот расскажу, кто сколько сидит и сколько кого держит тут уже. Вот так. Вот, два дня. Никакого толка. Следующий. Уже два дня и никакого толка. Два дня. И вот самый серьезный воин. Ребята если сидеть по пять дней. Да, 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 да. Вот такая ребята. Апартаменты у нас хорошие. Апартаменты охуенные, если нельзя сказать. Вот, смотри, блядь, я сейчас покажу, кто сюда попадет. Такие матрас выдали. Зассаны, блядь. Нары, все дела. Клиент номер. Какие там уже, блядь. Короче. Вот такая у нас демократия. Выйти нельзя. Поссать по времени. Вещи взять нельзя. Писать раз в час. Курить раз в час. Ну, блять, хорошо, хоть жрать дадут, сказал, Сейчас будем обед. Короче. Короче, настроение не дуже. Вышел на работу, спаковали я прямо возле дома. Один мент, сука, догнал все таких четверо. Ну, в общем, спаковали. Что еще сказать? Ну, не знаю, сейчас будем проверять. Как у нас работают законы? Я думаю, нихуя они не работают. Да, короче, и вот мы тут а все братья снижение, по несчастью. Да, да. да, вот людей уже сколько, по пять раз, да, возили. Некоторые держали по пять, по шесть дней. Пиздец. 56 отпускают, но повестку через 10 дней дают назад вернуться. Пиздец. То есть собирают грядку такую, которая не, не боевая, функциональная, бойцы Вообще. с ожирением, с uh, кучей болячек, которые, ну, как бойцы, не, не имеют составляющих «могу», «хочу», «буду» а их продолжают наблюдать. Зачем? К чему? Мы просто не хотим портить эту армию своим присутствием. нормальный контингент. Платите деньги, заказывайте бойцов за границей. Куда вы тратите деньги? Зачем вам такие? Да, да, пацаны тут в форме, короче. В ну я понимаю, пивной в бар дистанции. Одна <с> пехота. Одна пехота, одни штурмовики. Такой рекрутинговый центр строгого режима. Да. А, он, да, да, тоже. Пацаны тоже. Мастера спорта. Сидим на нарах. Реально тюрьма. Не зайти, ни не короче. короче. Надо в жизни сегодня, блядь, 43 года, блядь, а я тут сижу. Подарок сделаем на своим отсутствием, да? Так, ладно, короче. Будем держать в курсе, как оно будет далее. ребят, всем привет. 21 число, 21 марта. Короче, мы живи здоровы. целые, Пока шо. А сейчас едем во вторую учебку уже. В Чернигов. С первой нас отбраковали в Шкромере. Ну, не суть. По поводу ТЦК Болтавского, по поводу того, что там происходит. Допустим, вот попадаешь ты в ТЦК ВЛК, если ты пишешь отказ от ВЛК, вы все видели, да, мы написали два одинаковых відмови, другая заява на то, чтобы нам дали возможность пройти ВЛК по месту приписки. почему так? Потому что все документы, ну, я, допустим, служить не отказываюсь, Женя тоже не отказывается. Но есть определенные, соответственно, документы по травмам и тому подобное, которые лежат дома у родителей. Ну, то есть, они сейчас все подтягивают по Хелси. То есть Хелси там сколько? Три года, 4. То есть если у вас документы или травмы, или полячки, ну, была документация раньше, соответственно, никто их не подтянет. Они по Хелси делают медкомиссию без вашего участия. Думаю, да. То есть вы написали отказ, соответственно, и медкомиссию сделали без вас. И сразу же вечером вас пакуют в и вы поехали. В общем, на разе ситуация такая. Вот так вот у нас все демократично. Короче, пока да, возможности особо много разговаривать не так что на связь выйдем позже, посмотрим, что там в Чернигове. Да, короче, единственное, чем вы нам можете помочь, как наши соотечественники, это, чем больше вас подпишется, тем больше, скажем так, мы сможем сказать. Так что всем спасибо и до связи.